кролик вас 555. Сегодня будет прохождение игры Метель, глава 1. Если что, там у меня нет никаких читов. Так. Стройки. Потом еще пройдем игру Pipehead Story. А вон. Это немного затянулось, и мне пришлось возвращаться домой. Здесь ищем отмычку. Берем. Нужно выбираться отсюда. Если вы хотите получить маску кролика, какого-то чубрика, то я вам все покажу потом. Тук. Он у вас может лежать вот здесь. Ну, большее место, если честно, не знаю. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А что ты не волнуйся, брат? Ты что боишься? Не бойся, что тебя поймает. Ничего не поймает. Ё-моё. Здорово, кролик. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде... Ой, видимо, показалось. Ну, давай, все, вали отсюда быстрее. Нам надо проходить игру. Так. Здесь... Ага, все, понял. Так. Пароль. Он у вас может быть другой. Я пока быстренько веду его. Так, вот. Просто очень долго возился и решил вас не мучить. Здесь у нас что? Ничего, странно. Ага, ты здесь у нас. Здесь что? Там ничего. Так. Вот этим. Так. Ходим дальше. Вы можете смотреть миллиард всяких подсказок за рекламу. Сейчас, подожди, мам, я видео снимаю. Сейчас я видео досниму. Я видео снимаю. Тут беремся. Прохождение этой игры не всегда легкое, если честно. Вот когда ее только выпустили, я сразу начал ее проходить. Тогда было прикольно. Так, сейчас подождите, я подсказку возьму, я что-то не понимаю. Ё-моё! Какого черта? Не, не успел бы. Так, прячемся. Так. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Смотрите, если вот так смотреть, кажется, что мы вниз смотрим. Но это потолок. А вот здесь пол такой же. Запись я выключу. Скоро уже надо будет все делать, доделать.
есть дырки. Ой, какого черта? Забираем кирку, я вам еще и покажу, как можно получить маску кролика сегодня. Так, что-то не понимаю без подсказок. Что это там шумит? Кирка у нас не просто так остается. Не думайте, что у вас забаговалось, так все должно быть. Надеюсь, меня хорошо слышно, а то просто этот... Я динамики рукой прикрываю. Кстати, вот на 120... Нет, на 115 подписчиков будет стрим, и там я буду проходить последнюю главу игры Метель. Может, две... Ну, может, предпоследнюю и последнюю. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Надо кое-что взять в этом ящике. Что? Болторез? А он нам зачем? Сейчас нужен. Наверное, чтобы сделать вот так и так. Так, чё? Можете вот так. Просто даже не понимаю, где оно. Ставим засов. Включаем. Вызываем лифт. Нет. Что это там шумит? Так, лифт сейчас приедет. Вот у нас Макс лежит. Я еще не могу. Ну ладно, я дома тогда останусь. Я тогда дома. Так. Извините, просто сейчас за сестренкой Соней. Живо, открывай дверь. Потом еще посмотрим всякие баги, может найдем. Но лучше побыстрее проходить. Мы спидраним. Чуть-чуть. Вроде здесь. Быстрее. Потом я вернусь. Где ты, черт возьми? Так, 6 цифра. Первая цифра, которая находится в этом туннеле. Куда не ходите, что вы пройдете его, так получите маску. Первым делом сделаю это. Как медленно. Так. Блин, а какая цифра-то была? Вроде 6. Так, 6. Ой. 6, может 4? Угу, 4. И там, наверное, там, наверное, 9. Кстати, смотрите, прикол. Здорово. Сейчас можно взять, вырубить, наверное. Давайте сделаем так, чтобы лифт, ну, то есть дверь закрылась. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Что? Мы нашли баг. Так. Третья цифра находится вот здесь. Там, наверное, 8 или 9. Что? 1. Где? Прохождение у нас заняло 10 минут. Потом еще мне надо туда возвращаться. Я только ради вас все это делаю. Так, ну показываю, как это делать здесь.
6, 4, ой, 4, 1. У вас другой код. И, короче, потом туда заходишь, и вот здесь. И вот сюда нажимаешь. И там будет маска. Просто на нее надо нажать, и вы ее возьмете. А сейчас пойдем к этому тубрику. Ё-моё, я застрял. Спасите. Что мне делать? Здесь застрял, походу. А, я понял. Вот все. Так. Ну, здесь можно пройти. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока. И мы пошли первую главу.